Флорентиновая вода получается путем производства пихтового масла. Почему я сказал уникальный продукт? Потому что на самом деле так оно и есть. Клинические испытания, наши клинические испытания показали, что этот продукт очень активно и очень качественно помогает при любых бронхолегочных заболеваниях, при простудных заболеваниях носоглотки. То есть можно промывать грушей носик, полоскание полости рта. А также этот продукт восстанавливает работу желудочно-кишечного тракта, снимает колики, спазмы, даже у грудничков. Еще на практике этот продукт показал нам эффективность в купании грудничков в флорентиновой воде. Очень хорошо помогает при любых кожных заболеваниях, воспалительных процессах. Успокаивает ребенка, придает ему какую-то свежесть, ясность, радостность жизни и бытия.